В пригородном автобусе было душно и жарко. Он дребезжал на охабах и, казалось, готов сломаться в любой момент. Максим и Алекс в который раз пытались поднять настроение своим девчонкам, рассказывая, в какое прекрасное место они едут. Однако девушки их оптимизма не разделяли. Вероника молчала и сосредоточенно смотрела в окно. Ангелина дулась и повторяла, что не может загородный дом, арендованный за такие смешные деньги, оказаться таким чудесным, как на картинке в интернете. Автобус остановился на главной площади небольшого поселка. Оставив девушек караулить вещи, Максим и Саша пошли спрашивать у местных жителей, как добраться до нужного им дома. Улыбчивая тетенька, торговавшая семечками, приветливо поздоровалась с ребятами. Однако, когда они обозначили, куда именно направляются, улыбка моментально сошла с ее лица. Тетенька, отводя глаза, быстро, короткими, рубленными фразами объяснила ребятам маршрут. Им оставалось только поблагодарить ее. Причина такого изменения настроения была непонятна. Арендованный дом превзошел все ожидания. Он был даже лучше, чем на рекламной картинке. Добротный, двухэтажный, с несколько запущенным, но красивым садом вокруг. На первом этаже находилась просторная гостиная и оборудованная кухня. На втором были спальни. Ребята рассматривали дом и не верили, что им могло так сказочно повезти. Максим и Алекс собрались на следующее же утро отправиться на рыбалку. Поэтому вечером они решили пройтись по берегу, раскинувшегося неподалеку огромного озера, и попросить у кого-нибудь из местных жителей лодку на прокат. Кузьмича они увидели практически сразу. Он как раз приплыл откуда-то и вытаскивал весла с уже привязанной лодки. Об оплате договорились быстро. Но когда ребята рассказали лодочнику, где именно остановились, он тут же посмурнел и быстро передал им весла. Посмешно удалился, проговорив довольно странную фразу. «О, стука в окно, наверное, еще не слышали, да?» Макс и Саша только пожали плечами. Мало ли странностей у местных. На следующий день, когда Вероника и Ангелина уже приготовили то ли поздний завтрак, то ли ранний обед, ребята вернулись с рыбалки. Они были довольны. Рыба в озере водилась и в больших количествах. Вместе с уловом они принесли в дом и свою очень интересную находку. Случайно вытащенную из воды непонятную рукопись в старом кожаном переплете. Она, конечно, сильно размокла, страницы слипались, а строчки расползались в неразборчивые пятна. Нормально открыть удалось только первую страницу, да и на ней было всего несколько сохранившихся слов. Обстоятельства не заходить. Леса. Деревня. Моя Нюра. Не смогу. Друзья решили, что это личный дневник, где описываются отношения автора с какой-то Нюрой. Но хотя вещи не показалась им сильно интересной, оставили ее сушить на подоконнике. После обеда было решено отправиться в лес за грибами. Решено, так сделано. Друзья бродили по лесу уже часа 3 и порядком устали. Но грибов оказалось много, и уходить было реально жалко. Внезапно они увидели довольно протоптанную дорожку, пройдясь по которой оказались на окраине небольшой деревеньки. Геля сразу же заявила, что она хочет зайти в деревню, попить колодезной воды, умыться и отдохнуть. Ребята не возражали. Только у Вероники возникло какое-то странное чувство, какая-то неприятная смутная ассоциация. Но она только покрепче обхватила руку Максима. Деревня, казалось, жила своей обычной размерной жизнью. Макс даже не сразу понял, что его так смущает. Однако потом он заметил, что в деревне стоит странная тишина. Не слышно лая собак, стука топора, ничего не скрипит, никто не переговаривается, не смеются дети. Даже ветра, казалось, в этом месте не существует. Поиск воды не увенчался успехом. Ребята нашли целых 3 колодца, но все они оказались пересохшими. Внезапно из ближайшего дома к ним вышел довольно молодой парень. Радостно поздоровался и пригласил зайти попить чего-нибудь и умыться. Геля и Саша моментально согласились и торопливо направились к нему. Их друзьям не оставалось ничего другого, как к ним присоединиться. В доме было прибрано. Обстановка выглядела уютной.
Только несколько минут спустя Вероника заметила некую странность. В доме совсем ничем не пахло. Не было запаха ни пыли, ни дерева, ни еды. Даже стоящая на еще влажном, как после уборки, столе миска с малиной никак не пахла. Что-либо пить или есть в этом доме категорически расхотелось. А потом Ника увидела фотографии на стене. Они были очень странные. Но поразило девушку не это. Вероника могла бы поклясться, что на снимках запечатлены мертвые люди. Живые так не выглядят ни при каком качестве съемки и не могут принимать такие неестественные позы. Ника попыталась срочно увести своих друзей из этого места. Но оказалось, что Саша и Геля уже успели так сдружиться с хозяином дома, что приняли его приглашение остаться на деревенский праздник. Сейчас они вместе уговаривали Макса. Вероника не стала ничего объяснять друзьям, испугавшись, что ей просто не поверят. Она прикинулась больной и вынудила своего молодого человека пойти с ней обратно к дому. Алекс и Ангелина остались в деревне. Максим не знал, чем еще занять. Он давно уложил Нику отдыхать, разобрал снасти, почистил рыбу, но готовить только для себя совершенно не хотелось. Макса смущало беспокойство за друзей, оставленных неизвестно где. Саша был ему почти братом, они дружили с 1 класса. Но почему-то Макс всегда считал своим долгом присматривать за ним, всячески опекать. В это время Вероника пыталась распознать очередную открывшуюся страницу дневника. Однако ей удалось понять всего несколько слов. Стук. Холодная. Открытые глаза. Моя. Движение. И эти слова ей почему-то очень не понравились. Макс и Вероника заснули, так и не дождавшись друзей. Настойчивый стук в окно на 1-м этаже разбудил их перед рассветом. Сонные. Они вышли открывать дверь, за которой обнаружили Сашу и Ангелину. На вопрос, зачем надо было стучать, те сказали, что дверь была закрыта, а ключ они, кажется, потеряли. Едва зайдя в дом, Геля начала в свойственной ей экспрессивной манере рассказывать, как хорошо они провели время, и как жаль, что друзья с ними не остались. Алекс, когда успевал вставлять в ее монолог свои реплики, все выглядело гармонично. Но Веронике показалось, что движения вернувшихся друзей стали какими-то дерганными, а когда они засобирались спать и пожелали всем спокойного остатка ночи, то Ника чуть не подпрыгнула от прикосновения к своему плечу ледяной руки подруги. Вероника и Макс тоже решили еще немного вздремнуть. Однако девушке не спалось. Ей казалось, что она заметила еще какую-то странность поведения друзей. Неожиданно Ника вспомнила слова из дневника и осознала, что когда Геля смотрела ей в глаза, она не моргала. То есть совсем на протяжении нескольких минут. Девушке стало жутко, но она опять испугалась непонимания Максима и не стала его будить. Вместо этого Вероника попыталась еще что-нибудь прочесть в дневнике, но смогла перевернуть только одну из слипшихся страниц. На следующей за ней различались слова. Зазывать не может. Не она. Кем? Уйти. О чем хотел поведать автор, Ника не совсем поняла. Спускаясь со 2-го этажа, Максим услышал голоса Алекса и Гели, доносившиеся из кухни. Пахло свежесваренным кофе и приготовленной яичницей. Макс заглянул на кухню, и у него ёкнуло сердце. Саша сидел за столом и смотрел в окно. Но так повернуть голову для человека просто невозможно. Для живого человека. Однако, услышав шаги друга, Алекс так быстро повернулся к нему, что Максим решил, что все это ему просто померещилось. Ведь такого не может быть. После позднего завтрака друзья начали собираться на пляж. Вероника была девушкой хозяйственной и перед уходом решила вынести из кухни мусор. Когда она выбрасывала пакет в мусорный бак, он порвался. И девушка с удивлением заметила в нем несъеденную яичницу и десяток целых печений. На пляже друзья провалялись почти до вечера.
Все это время Вероника пристально следила за Сашей и Гелей. Как ей казалось, они были нарочито веселы и слишком часто повторяли, как было классно на празднике в деревне, и что было бы здорово завтра всем вместе заглянуть туда вновь. Ни Алекс, ни Геля не купались. Хотя, по мнению Вероники, вода была достаточно теплая. А еще ей показалось, что они время от времени как будто подвисают, ненадолго застывая в самый неподходящий момент. И вообще не обгорают, в то время как у Ники и у Макса уже заметно покраснели плечи и лица. Вернувшись домой, Саша и Геля, сославшись на усталость, отказались от ужина и отправились в свою комнату. Максим и Вероника остались на кухне одни. Однако все попытки девушки завести разговор о непонятном поведении друзей Макс игнорировал, как будто не желая признавать очевидного. В 4 часу ночи Веронику и Макса разбудил тот же самый стук в окно. Перед тем, как идти открывать дверь, Макс решил позвать с собой Алекса. Но когда он постучал в комнату друзей и заглянул в нее, то там никого не было. Саша и Ангелина, мокрые и дрожащие, обнаружились за входной дверью. Странно растягивая слова, они поведали друзьям о том, что ходили ночью купаться на озеро и неровной дерганной походкой отправились к себе в спальню. При свете луны они совсем не выглядели как живые люди. Оказавшись у себя в комнате, Макс и Вероника не только закрыли дверь, но и придвинули к ней комод. Молодые люди поделились друг с другом всеми увиденными странностями и своими опасениями. Они попробовали еще что-нибудь вычитать в дневнике, но нашли только несколько слов на последней странице. Не ходить. Остаться. 3 дня. Выхода нет. Вероника прорывалась тут же уехать, но Максим решил сначала найти Кузьмича и расспросить его о происходящем. Утром, прихватив бутылочку водочки, молодые люди собрались на поиск лодочника. Тихонечко пробравшись мимо комнаты своих друзей, они вышли на улицу, когда скрипнула входная дверь, и на пороге появилась Ангелина. Она молча смотрела им вслед, обхватив рукой дверной косяк. Вот только пальцы ее руки сгибались не к ладони, а выворачивались наружу. Кузьмич поначалу говорить с ребятами отказался, но подаренная бутылка возымела свое действие, и лодочник разговорился. Сначала он очень удивился, что ребята нашли в лесу какую-то обитаемую деревню. По его словам, на том месте могли находиться только старые развалины. Из дальнейшего пьяного монолога лодочника Максим и Вероника узнали следующее. Жилой заброшенная деревня была очень давно. Жили там то ли сектанты, то ли почитатели какой-то местного колдуна. Однажды какой-то ритуал колдуну не удался. Или удался. На деревне ночью полыхнул зеленый огонь, а утром всех ее жителей нашли мертвыми. Но после этого крестьяне в соседней деревне на протяжении 3 дней слышали непонятные стуки в окна. Те, кто выходил на него, бесследно исчезали. Также оказалось, что дом, в котором поселились ребята, принадлежал какому-то Иванычу. У него в конце 80-х годов пропала жена, и он не выдержал горя, покончил с собой. Дом долго пустовал, однако несколько лет назад появились неизвестные наследники, которых никто не видел. Они привели его в нормальный вид и стали сдавать в аренду. С тех пор в поселке участились несчастные случаи, а некоторые жители стали слышать стуки по ночам. Причем именно в то время, когда в доме появлялись постояльцы. Вероника понуро брела рядом с Максимом по дороге. Макс отказывался верить, что его друг мертв, а последние 2 дня он общался с кем-то, занявшим его тело. В конце концов Максу удалось уговорить свою девушку пойти в лес и посмотреть на деревню. Они нашли деревню такой же, как и рассказывал им Кузьмич. Полное запустье и почти заросшие остовы домов. Макс, как одержимый, мотался по развалинам в надежде найти хоть какие-нибудь признаки присутствия людей. Но нашел только остатки старого деревенского кладбища. Из угадывающих на подгробках дат смерти последние были 1955 года. Ника категорически отказывалась возвращаться в дом. Но у Максима появилась полубезумная идея проследить за Алексом и Гелей. Или кто там они на самом деле. В надежде на то, что они выведут его на след друга,
Отговорить Макса было совершенно невозможно, и Вероника отправилась в дом вместе с ним. Крепко прижавшись к Максу, девушка вслед за ним шла в гостиную. Те, кто был так похож на их друзей, сидели двумя истуканами на диване и смотрели в пустоту с широко открытыми глазами. Появление молодых людей они заметили, но только проводили их взглядом. Несколько часов Макс и Вероника провели в комнате за забаррикадированной дверью. В коридоре иногда раздавался звук шагов. Несколько раз в двери кто-то скребся и невнятно скулил. Почти стемнело. Когда молодые люди услышали скрип открываемой двери, время для слежки наступило. То, что перед ними идут не живые люди, да и, скорее всего, вообще не люди, стало понятно сразу. Суставы существ выгибались под совершенно немыслимыми углами. Иногда один из них падал, превращаясь в груду костей с мясом, но вскоре вставал вновь и шел. Порой Максу и Нике казалось, что существа в один момент преодолевали большие расстояния и оказывались слишком далеко от преследователей. И когда в сотне метров существ появился непонятно откуда взявшийся туман, они резко ускорились и исчезли в нем. Пробежав метров 200, Максим увидел очертания реально заброшенной и пустой деревни. В дом ребята возвращаться не стали. Они сразу направились в полицейский участок. Макс все еще надеялся найти друга, но рассказывать полицейским эту сверхъестественную историю считал просто глупым. Максим и Вероника заявили только о том, что их друзья потерялись в лесу и не возвращаются уже третий день. Утром молодые люди отправились на прочесывание леса вместе с отрядом МЧС. Когда отряд зашел на территорию заброшенной деревни, то у ближайшего остова разрушенного дома они обнаружили остатки двух людей. Узнать своих друзей Макс и Вероника смогли только по одежде. То, что лежало на земле, было больше похоже на две полуразложившиеся мумии. Немного позже, после проведения ДНК-экспертизы, личности Александра и Ангелины были подтверждены. Однако до Максима случайно дошла странная информация о том, что помимо криминалистов, возраст остатков датируется концом 50-х годов прошлого века. Был конец ноября. Максим ждал Веронику под козырьком проходной института. Он не прислушивался к громкому разговору компании из студентов, стоящих рядом. Но фраза «Смотри, какой классный и дешевый домик!» заставила его обернуться. У Максима похолодело внутри, когда он увидел на экране чьего-то смартфона тот самый дом, из-за отдыха в котором он потерял своего друга.